Здравствуйте, меня зовут Мишель Пейвер, и я только немного говорю по-русски, потому что я англичанка. Так я говорю по-английски. Я автор серии книг «Хроники темных времен». Первая книга серии называется «Брат Волк». Это книга о мальчике Тораке, который жил в постледниковый период 6000 лет назад. Отца Торака убил страшный медведь, и мальчик живет совсем один, в диком лесу. Он вынужден выживать в одиночку, строить себе укрытие, охотиться на оленей, чтобы добыть себе пропитание. У Торака есть двое друзей. Это девочка по имени Рен из племени Ворона. Она лучший стрелок в лесу. И дикий волчонок. Волчонок, как и Торак, тоже потерял своих родителей. С героями происходит много различных приключений. Им приходится сражаться со злым духом, чтобы спасти лес. Я хотела написать такую захватывающую книгу, чтобы вы, читатели, почувствовали себя в этом лесу участниками приключений вместе с Тораком, Рен и Волком. Как родилась эта история? Она пришла мне в голову много лет назад. Когда мне было 10, я была просто помешана на первобытном мире. Я хотела жить так, как живут люди из каменного века. Спать на полу, носить одежду из шкур. А еще я очень любила волков. Я хотела дома иметь собственного волка. Но родители вместо волка купили мне собаку. Когда я стала взрослой, в горах Калифорнии меня очень напугал медведь. Точнее, это была медведица с 2 медвежатами. Я находилась слишком близко к ее детям, и она их защищала. Это был самый страшный момент в моей жизни. Вот почему в книге «Брат Волк» появляется персонаж Большой Медведь. В начале истории он убивает отца Торака. Можно ли считать историю, написанную в книге, реальной? Конечно. Во время работы над книгой я ездила в экспедицию и долго жила в условиях, в которых мог бы жить Торак. Я побывала в диких лесах, спала под теплыми шкурами, ела пищу первобытных людей. Я плавала с дикими китами, изучала методы выживания народов Севера. Я научилась понимать, чем руководствуются люди, вынужденные убивать животных для пропитания. Это важная вещь. Ведь очень важно оказывать уважение природе, не растрачивая попусту ее дары. Я наблюдала за тем, как люди шьют одежды из шкур, готовят мясо, делают украшения. Самым удивительным в моей экспедиции было знакомство с волками. И я сделала волка одним из главных героев. Часть истории рассказана от его лица. Что он видел своими глазами, что слышал ушами и что чуял своим носом. Мне очень хочется, чтобы вы, как и я, почувствовали, что волки не просто дикие звери. Они думают, чувствуют. Я подружилась с настоящими волками в заповеднике в Англии. В стае были маленькие волчата. Одного из них назвали Торак в честь героя моей книги. Когда я подходила к нему, волк с гордым достоинством благородного животного приветствовал меня и лизал в нос. И это приветствие я имею честь передать российским читателям. Желаю получить удовольствие от приключения. Спасибо большое и до свидания.